Нужно подготовить горох. У меня неполный стакан. Высыпаю, промываю. Заливаю холодной водой и оставляю на несколько часов. Сережка, танцуй! Сегодня твой любимый суп, да еще и с пышками. Жена хлеб не купила. Привет, друзья! С вами Ух ты Кухня! Сегодня поделимся нашим семейным фирменным рецептом горохового супа. В нем есть очень много интересных изюминок. Ставьте лайки и начнем. Когда горох увеличился в объеме, можно продолжать. В нашей семье, если гороховый суп, то только с желудками. 300 граммов, помытый, почищенный, все как положено. Заливаю холодной водой и ставлю на огонь. Накрою крышкой, чтобы быстрее закипело. Слежу, нужно убрать пенку. Вторая изюминка нашего супа – это, друзья мои, сушеные грибы. В идеале белые. Попробуйте добавить их в суп. Он просто потрясающий получается. Заливаю горячей водой. Совсем немножко, чтобы аромат свой дали. Накрою тарелкой, пусть тоже настаиваются. О, как вовремя. Собираю пенку. Добавляю горох. Перемешиваю. Отставлю на другую конфорку, потому что это мне понадобится. Прикрою крышкой, пусть варится. А мы в это время сделаем вкусную зажарку, сковородку на огонь. Немного растительного масла, совсем чуть-чуть. Пусть нагреется. Как только масло нагрелось, добавляю копченый бекон. Ну какой же гороховый суп без копченостей? И подрумяниваем его. А этим временем одну небольшую луковицу на кубик. Слежу за беконом. Как только он подрумянился, можно добавлять лук. Ой, как пахнет вкусно. А сейчас еще вкуснее запахнет. Перемешиваю и обжариваю до мягкости. Небольшую морковь на крупной терке. И рядышком небольшую веточку сельдерея. Муж уже привык, да? Да. Как у нас тут все красиво в сковородке. Лук уже стал прозрачным, немного мягким. Можно и эти овощи сюда. И обжариваем все вместе до мягкости всех овощей. Мы можем пока картофель нарезать на лепесточки. Пусть вымачивается от крахмала. Ой, у нас здесь уже все хорошо прожарилось. Образовались пригарочки, прижарочки, которые сделают наш суп просто бесподобным. Можно выключать нагрев. Смотрим, что у нас здесь. Пробуем горох. Он открылся, но не распался. Он мягкий, но почему-то не распадается. Сейчас покажу, что с этим делаю. Только пупки проверю. Если пупочки уже готовы. Да, отлично. Берем толкушку, пупочки в сторонку и разминаю именно горох. Можно, конечно же, добавить щепотку соды. Но мы, друзья мои, почему-то не любим. Мы с Сережкой чувствуем ее привкус в супе. Даже на кончике ножика добавлю и все равно чувствуем. Поэтому я всегда делаю вот так. Немножко разминаю. Он распадается. Еще пока сварится картофель, он немного разварится. Теперь можно и картофель добавить. Снова перемешаю. Ой, прекрасно. Супец получится наваристый. Прикрываю крышкой и варим до готовности картофеля. Ну а мы займемся пышками, тестом. Чашка кефира в микроволновку. Греем. Немножечко, минутку буквально. Для начала 2 стакана муки в миску. Я их не просеяла, поэтому взбодрю венчиком. Да, так тоже можно, друзья мои. Смотрите, какая воздушная, пушистая, как просеянная. Пол чайной ложечки соли сюда. Чайную ложечку сахара. И чайную ложечку без горки соды. О, кефир нагрелся. Все это перемешиваем. И идем за кефиром. Опа.
тепленький. У меня кефир не сильно кислый, поэтому я добавлю немного уксуса. Так пышки получатся пышнее. И сразу сюда столовую ложку растительного масла. Есть. Перемешиваю. У меня чашка 330 мл объемом. Ой, реакция какая пошла. Все, начинаем замешивать тесто. Я это сначала делаю венчиком. Когда становится уже неудобно, перехожу на руки. Ну и замешиваю тесто. Мягкое, немного липнущее. Тогда будет просто вкуснятина. Перехожу на стол. Все остатки муки. Все сейчас будем вмешивать. Вот какое тесто у меня получается. Мягкое, немного липкое. Так, друзья мои, и оставляю, чтобы пышки были пышные. В эту же мисочку полотенечком и 20 минут пусть отдыхает. А мы закончим с супом. Бурлит уже. В середине процесса приготовления картофеля можно добавить и грибы. Водичку я сливаю. Она мне тоже понадобится. Ой, какая она ароматная. И мелко нарезаю. Все, можно добавлять в суп. И водичку тоже. На дне песок, поэтому до конца не сливаю. Перемешиваю. Вы только посмотрите. Супец заиграл по-новому. Все. Продолжаем варить до готовности картофеля. Я думаю, у нас здесь уже все готово. Какой красивый суп. Похож на гороховую юшку. Картофель. Все прекрасно, друзья мои. Разварилось, приготовилось. Заканчиваем нашу ароматную поджарку овощную со всеми жирками, вкусами. Даже можно вот так вот. Помыть сковородочку. Обязательно. Я думаю, уже все знают, что это правильно. И сюда. Небольшой лавровый лист. Конечно же, острые ощущения. И соль по вкусу. Я еще не солила. Перемешиваю. И даю хорошо-хорошо закипеть. Накрываю крышкой и выключаю нагрев. Ну а мы приступим друзья, к пампушкам, к пышкам. Сковородку на огонь. Мой Сережка любит все, пирожки, пышки только с пылу с жару. Растительное масло так, чтобы покрыло. Пусть греется. Тесто. Ой, какое мягкое. Какое мягкое, липкое. Это хорошо. Стол немножко припыляю мукой. Обминаю тесто. Так, не сильно его прижимаю, чтобы оно таким воздушным и осталось. Просто класс. Часть теста. Раскатываю. Я думаю, видно, да, какое оно живое? Оно просто живое. Примерно вот так вот. Видно, да? Ой, пузырчатое какое. Просто класс. Накалываю вилкой. Можно пожарить вот такой вот лепешкой большой. А можно как я. Мне так нравится больше. Как пицца. Да, разрезаю на вот такие вот кусочки. И прожариваются быстрее, и есть удобнее. Поехали в сковородку. Так, чтобы они были в свободном плавании. И прикрываю крышкой. 2, 3, 4, 5 минут. И можно переворачивать. Как только увидим красивые румяные краешки, готово. Моя интуиция подсказывает, пора. Ну, как вам, друзья, моя интуиция? Красота-то какая, Посмотри, как они растут. Смотри. Прям как на дрожжах. Ну. И снова под крышку.
Вот что бывает, когда жена забывает купить в магазине хлеб. И мы все выходные теперь будем печь эти пышки. Ты доволен? Конечно, доволен, Анечка, я тебя благодарю. Оп, и эти уже готовы. И хочу заметить, друзья, тесто получилось настолько шикарным, оно практически не впитывает масло. Я еще ни разу не добавляла. Вот так хочу их поставить. Люблю, чтобы стояло. Кстати, друзья, таким способом можно испечь и сладкие пышки. Добавить в них сахара, ванили или пока они еще горячие, так делали наши бабушки. Сверху смазывали их сметаной и посыпали сахаром. А можно просто сахарной пудрой. Да, это очень вкусно. Ну, прям просто песня. Ну и продолжаем. 3 сковородочки получится. Замечательно. Обязательно вытираю крышку. И снова накрываю. Давайте уже обедать. Оп. Ух ты, какой красивый. Да еще с такими пышками, Анютка. Ну вообще всё. красота. Да. Давайте его взбодрим. Посмотрите, какой он красивый. О, вообще такой прям необычный в этот раз получился. Благодарю друзей за подарки. И наливаем. Сереж, это будет твоя тарелка. Смотри, ты видишь, что происходит? Вторая тарелка, одни желудочки. В первую пошел только один. Я с тобой поделюсь. Друзья, это так красиво на вид. Я не знаю, передает ли камера. Пахнет обалденно. Оп. Наши большие ложки. Да еще с зеленым луком. Да с такими крутыми пампушками. Давайте же я вам еще раз покажу. Посмотрите, какие они мягкие. Оп! И какие пористые. Просто пушочки. И вкусные, как у бабушки получились. Все, давайте пробовать суп. Для меня это, конечно же, обязательно сметанка немножко закрасить. Пахнет так вкусно. На вкус это лучше, чем на вид. Это просто класс. Такой насыщенный, горохово-грибной. Это приятная такая тонкая копченость. Она не насыщенная, потому что бекона было мало. Овощи, все вместе. Это просто пальчики оближешь. Анечка, это реально красиво, а? Смотри, как оно. Ну, пробуй же, как вкусно. Да еще с такой пампушкой, с лучком. Вообще класс. Ты мой день сегодня просто еще больше радостней сделала. Так что благодарю тебя. Пожалуйста, но у тебя он будет не один. Завтра у Ой, тебя будет вообще тот класс. же день, потому что вкусно, я знаю. Класс, Анечка. Это очень вкусно. Рекомендую. Давай, приятного аппетита. Все, друзья, всем добра и позитива, вкусной, простой еды. И чтобы хлеб всегда у нас был. Все, всем добра.